на улице. Всем привет! Коротко о том, как я провожу вторую половину лета. Та-да-да-дам! Та-дам! Снова банки, снова огурцы. 7 банок огурцов сейчас засолила. Сейчас еще третий раз буду делать. Поставила воду. Нарвала свеклу. Вон в раковине лежит. Почистила картошку. Сейчас буду делать из свежей свеклы борщ. Хочу сварить. Потому что в банках немножко поднадоел. У меня сегодня такой внешний вид. Потому что я встала и начала сразу с огурцами с этими. Время 3 часа. Полы помыла. В общем, все в перемешку. А еще немножко дождик подпортил мои планы. Хотела сегодня вечером выйти в огород. Потому что у меня там уже очень много травы. И ее нужно полоть. А вот дождик что-то не прекращается. Такие тучи сильные на улице. Начался, и поэтому уже... Отстань со своей карточкой. Она пристала к нам со своей тележкой. Есть же тележки такие, мини-формат, типа игрушечных. И у нас в магазине здесь участников продают, в общем, не продают, а для красоты в качестве декора вот эта вот тележка. Она увидела эту тележку, и, в общем, она нам уже третий день, наверное, выносит мозг, чтобы ей купили. Ну, не знаю, сейчас папу пошлем в Фикс-прайсе. Есть эти тележки или нет? Так-то в Фикс-прайсе я их видела, у нас здесь были. Но это было давно, не знаю, есть они или нет. Но там, если что, в край договориться с ней. И вот ей нужна эта тележка, и все. Да? Да. Вот такие вот дела у нас. Привет, мы едем за тележкой. Едем за тележку. Папу еще уговорить надо. У папы вон все у нас там с плиткой не может закончить. Начать-то начал еще 2 дня тому назад. То погода, то работа. Работа от работы, в общем, отвлекает. Ну ладно, буду сейчас готовить борщ. Офигеть! Просто у нас ураганище, смотрите. Я боюсь... О! Мама мия! Офигеть! Держи! Я половину дома снесла. Ужас! Офигеть! Это что за стихи? что, У нас крышу свет ничего не вырубили. оторвало? Это вообще страшно же. Смотри. Да не оторвет уже, какие только ураганы. Вот такой небо сильный. Вообще половину отломала дома. Девочку вот недавно крыши пришибла, вырвала крышу. Смотри, как гнет деревья, это офигеть. Ну открой окно, я же снимаю. Отойди, Лиза. Град идет. Как град? Да это не град! Вот Мама мия! Да не надо бояться. Просто вообще это что-то с чем-то. Блин, вон крыша у соседей улетела. Ужас! Дерево снесло там вообще. Где дерево? Вон крыша улетела. Жесть! Ё-моё! Березу сломала? Да успокойся, что ты... Мы туда- Офигеть! Бассейн порвало, новый пусть покупается. Нет, не порвало. А Не- крышу оторвало, офигеть. Жесть! Это просто стихи. Настя, ты что боишься? У нас все в порядке, не бойся. У нас вон погреб стоит, вон все в порядке. Жесть. У них еще туалет упал, Валер. У Оли туалет еще свалился. А там никто не сидел. Лишь бы там никого не было. Люк позвонил. У нас с профнастил ничего, да? Жесть, Вон ребят. низко лежит. И прижатый его. Картошка лежит, смотри, вся просто. Ладно, сейчас закончится, выйдем. Смотри, там еще что-то улица вон дерево. Видишь, там внутри забора? Да нет, это просто я, груша, наверное, склонилась. Ничего у нас не отрывается. Ты чё? Ты чё плачешь, дурочка, что ли? Иди тряпочку. Да, чё страшно-то? Все нормально.
У нас-то все папа крепко делает. Он у нас даже забор висит, видишь? Столбы стоят, все хорошо. Это просто старый дом, поэтому уже давнишний. Даже доски вон. Ну, может быть, и то не факт. Ветер-то оттуда идет. Она без разницы. Не плачь, ты чё? Да. Ты чё? Не надо А плакать. Оля-то на работе сегодня. Да? Так жалко прям вообще. Ну, у нас вишня даже, ты что ты плачешь? Видишь, у нас-то все нормально. Папа же все крепко делает. Вон, плитку даже, который вон 6 штучек положил, тоже вон все хорошо, прекрасно. Лиза, пару слов о сегодняшнем дне скажи. Какой сегодня день? Жесть, да? Лиза, жесть. Да, и мама есть, и папа есть. Вон Зев стоит на месте. Да, Все, Зев? Зевс вылез, значит больше ничего не будет. Вон соседи вышли проверять ущербы. Тихо. Мам, а там у нас тазик черный сломался. Загнула. А крышу сорвало у вас там. И доски. Потоп говорит. А у нас все нормально. И Лиза. Ну вот сверху. Когда дом покупали, Валера залазил. Так, сейчас окно закроем. Залазил тоже всю крышу, все саморезы, все подтягивал, все прикручивал. У нас это не знаю теперь, когда дадут. Да. Надо теперь такой чайник доставать. Слава богу, газ есть. Че, Элиза, говоришь? Мамочка, ты едешь, любимая? Мамочка любимая, иду. Да. Огурцы мои стоят. Борщ не отменяется, естественно. Газ-то есть? Газ есть, все, значит, живем, не пропадем. У нас единственное все сюда вон затекло. Куда? Настя, не выходи Там туда. дверь была открыта. Все на месте, крыша профнастил. Ну. О, березка. Блин, только ее сейчас не хватает, да? Кого? Березы. Здесь не хватает. Ну вот, когда она здесь стоят. Что, серьезно? Пошли посмотрим. Ой, блин, молния. Офигеть просто. Бог, нам что прилетело? И Лиза, вылези из лужи. Вон как фигачил. Аж пена получилась. Громко нет. Смотрите, все ветки. Шок-контент. Ну, нет, яблоньки нормально. Просто тополь. А, ну вот здесь, наверное, я оборвало, может быть. У них именно. Жесть. У меня сегодня Все деревья попадали. Прям макушку свалилась на провода. Не подходите, здрасте, блин. Офигеть. Пошлите свою березу смотреть. Вся улица просто в листочках. Соседей никого нет. Сейчас Валера будет им помогать немножко дорогу. Просто все повыходили, все повылазили на улицу. У нас все нормально, да. Слава богу. Конечно. Ой, она сырая, Настя, не залазь пока. Блин, так березки не хватает, такой пустой двор сразу. Не надо, холодно. Не надо, Элизочка, холодное это все. Вон профнастил там лежит. мама. Ой, березовые рощи. Мама, я
Ой, чувствую, красивые фотки понаделали, пока березка у нас тут, да? Шалаш. Я купаюсь. Ну, шалаш прям. Так жалко березки. Кстати, папа мне не помогла из березки этих Не штук. промокла? Нет, это наш штаб теперь. Погнул только гладиолусы. Ну, вот это нормально. А вон та белая свалилась. Надо будет ее занести. Ну, не трогай, пусть лежит. Рюкзачок, просто вся береза. Огород тоже все нормально. Малину только он положила, все. Все лежит. Картошка тоже вся наполовину лежит. Все стоит, все нормально. Там единственное, наверное, воды столько. Там, наверное, воду надо только это спускать. А нет, все нормально. Да, здесь Все самое хорошо. нормально. Здесь самое Качелька тоже все хорошо. Здесь у тебя все нормально? Тоже все нормально, да? Ну все отлично. Чёрт, а мою дурачок. А, Зевс, ну зачем так делать? Пошли оттуда, а то он это нас. Подойду поближе. Прям что, ее вообще поломала? Ну, прям вон разломалась. А груша как будто бы сломалась у Оли. Слива нормально, только вот туалет. Туалет ли? Он стоял здесь, смотрите, на 1,5 метра просто. Пульк. Перевернулся. Жесть. Сейчас позвонила маме, предупредила ее, говорю, что это... Если в саду, а как раз они, говорит, домой поехали, что это... В саду были. А то если туда может уйти, как бы в ту сторону, не знаю. Гремит, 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 вообще не перестает. Так что вообще, конечно, жесть. Вот так вот сажать. Деревья сажать, но за ними следить надо. Которые плохие, сразу же убирать. Потому что вот так куда-нибудь упадет, вот баня стоит у них. Была бы в другой стороне баня. Ну вот ветер в другую сторону. И на баню бы все, и трубу бы все бы сорвало, и все. Так что... А это, в принципе, березка молодая. Вот мы заехали, а она... Сколько мы здесь? 8 лет живем. Мы заехали, и она была маленькая. Ну, наверное, ну, может, где-то вот с мой рост, небольшой. Пошли вот так пройдемся. Пошлите посмотрим, что там у других. Вон у соседей, говорит, ворота все повылазили. Коротко, что происходит в Иглино. Да. Офигеть. Все стоит, но туда не подъедешь, убирают. Вон тополь упал. Там впереди. Прям дорогу перекрыл. Да вон света нет, наверное. Что это такое? А, вот с этой штуки упала. А, нифига его снесло. Вообще. Ладно, чуть близ не ходил никак. Лежит. Остановка. Остановка свалилась просто. Офигеть. Вон там, вон. Ага. Вон. Все деревья, блин. Пополам. Провода оторвало. Ой, все провода, блин. Вот парк. Тоже все валяется. Зато рыбак сейчас вот возьмет. Ну, наша улица, конечно, какая-то самая бедственная, блин, получилась. Деревья все старые, никто ничего не убирает. Да, они посадить посадили, а ухаживают не ухаживают. Вот яблоня валяется. Вон что валяется. Нормально Да, проедет. на машине как. Даже у Русалина стоит. Все нормально. Ну,
Спор времени был. Интернет оторвало. Пипец. Здесь тоже все на проводах. Все на Вот там наверху, видишь, обломался, Да, на этом я- висит еще. Да. Вообще. Она тоже упадет потом. Все на проводах. Ну, с крыши самая жесть, конечно. Там на гараже тоже зона. Крыша вообще плохо дело. У нас провода нормально. Если деревьев нет, то так деревья сажать, да? Что, прошло уже много времени, у нас света, понятное дело, нету. Что-то у меня какой-то Геннадий вылезти решил. В не очень удобном месте. Я тем временем засолила все свои огурцы. Они у меня тоже стоят на лестнице. Сварила борщ, прибралась. Второй раз полы помыла, потому что если начинается дождь, все, кошки со своими грязными лапами, дети со своими грязными ногами. И можно по новой мыть. Ну, это минусы черного ламината. Ну и вообще темный цвет, сами знаете, да? Уже не раз обсуждали. Борщ классный получился, девчонки поели с удовольствием. Вот что значит со своего огорода. Смотрю, там соседи, они... Ну, сейчас покажу, что они сделали. Валера там плитку укладывает. Так, вот он, борщец. Красненький, красивенький, вкусненький. Еще перчик положила. Морковка со своего огорода. Ну, не со своего, а с маминого. Когда ездили, мама сорвала. Вообще аромат наишикарнейший. А перец, я думала, у меня нету фиолетовый. Он сначала же зеленый был, а потом начал чернеть. Маму еще спрашивала: Алвин, у тебя фиолетовый-то есть перец? Я говорю, нет, нету. Вот еще 1,5 перчика почти в суп закинула. И такой кайф вообще. Чесночок. Все со своего огорода. Картошка. Все. Вода только такая казенная. И все. А он какой насыщенный блестит, да? Еще телефон заряжаю в машине, потому что света, естественно, нету, интернет у нас нету, мне не ловит интернет. Если на второй этаж поднимаешься, там 3G всего лишь, у Валеры там вообще ешка. Короче говоря, пикет. Че? Сейчас тапочек одену. Ровненько все. Красивенько все. Потом объясню, почему здесь вот так. Ну, класс. Она уже грязная. В связи с погодой уже можно снова мыть. Ну, нормально. Ну. Вон соседи, в общем, решили пока закрыть это дело гидропароизоляции. Вообще так жалко, конечно. Но сейчас такие цены на все это, на профнастил, на все. Прям вообще с досками повырывало. Прям вообще жалко. К тем соседям, слава богу, ничего не ушло. Спасли еще натяжные потолки. Вот соседка говорит, натяжной потолок, вода попала. А на улице как будто бы вообще ничего не произошло. Как будто бы, ну, все как бы... Как будто бы какой-то этот человек, как муравейник, вот так раз наступил, что-то пыль поднял, воду пролил. И все прекрасно. Березка уже еще все стоит, естественно. Соседи на работе. Девчонки тут уже игры устроили. Ну, береза, она нормально стоит. Она вон там профнастил у них. Они, видите, штабик здесь. Говорит, не убирайте. Они тут на профнастиле, блин. Постелили, вон, что-то уже поели. Фантики, кружки, коктейли делали. Игрушки. Одна комната, вторая. Вот у них, видите, косметичка. Ой, Настя, она весь забор облепила этими татушками. Она, Валер, даже... вот с краю только профнастил. Немножко погнула. Так нормально. Да, если сажаешь деревья, то за деревьями, конечно, надо ухаживать, блин. Ну, как ухаживать? В смысле, следить, чтобы вот такого не произошло и никакого ущерба не было потом.
Она хотела спилить, там, во-первых, столб стоит, и все никак руки не доходили. Но природа, матушка, да, сама все решила за всех, и поэтому вообще небо чистенькое, красивенькое, как будто вообще ничего не произошло. Ну, а здесь вообще реально так прикольно внутри. Прям как будто бы. Еще связь плохо ловит. Вообще, походу, что-то с башней, с нашей. Потому что вот откуда-то, как будто бы я из кустов вылазю. Звонят и не могут дозвониться. Сейчас поднимусь на второй этаж. На втором этаже ловит. Звонит соседка, звонила. Мы ей уже сказали. И мама звонила. И уже можно ставить телефон на зарядку. Даже на втором этаже не ловит. Вообще мы отключены от всего. Без света, без интернета, без сотовой связи. Как в старые добрые времена. Вода еще еле-еле течет, потому что напора нету. Насос-то тоже без света не работает. Благо дело есть газ. А это вообще, конечно, жестко, потому что у нас здесь очень много домов, которые на электроотоплении, да, то есть которые через электричество... Это она хулиганка прыгает. То есть электроплиты, все, даже, в принципе, чайник. Ну, хорошо, что хоть благо дело погоды более-менее, все равно можно выйти, хотя бы костер какой-нибудь, что ли, разжечь. Вообще. У мамы тоже был ветер, говорит. Ну, вот не знаю, все, не могу с ней опять созвониться, потому что не берет, не ловит связь. Вот так вот и будем сейчас сидеть. Света, естественно, нету. Вот у меня гладиолус один, видите, потух. Так что... Потух, говорю, господи, боже мой. Сорвался, обломился этот беленький, красивенький. Давай, ложись, раздевайся спать. На улице опять ветер. Да, сейчас тоже. Да. Давайте спать. Что-нибудь тут есть? Ничего там нету.